Я хочу такую штучку, я ее хочу. Лю-лю-лю, возьму я яблок, дам тебе их, лю-лю-лю. Какая прелесть. Я хочу забрать мистера Биглса с собой. Сколько? Сколько? За Баттерса? Но Баттерс наш сын. Он не продается. Я дам вам 200 миллионов баксов. Извините. Я сказала, что дам вам за него 200 миллионов долларов. Боюсь, мы не можем продать вам нашего сына за 200 миллионов долларов. Только за 250. Наличными. Деньги вперед. Господи, пожалуйста, не продавайте меня. Ну что ж, Баттерс, если ты можешь самостоятельно заработать 250 миллионов долларов, тогда, конечно, оставайся. А где мне найти столько денег? Работай, сынок. Твой дедушка был шахтером целых 50 лет. Он работал и не жаловался. Так что бери лопату и марш копать. Ну, Баттерс, как дела? Накопал угля на 250 миллионов долларов? Вообще-то не очень. Жаль, потому что у Пэрис Хилтон есть 250 миллионов долларов, и ты отправляешься с ней.